На этой неделе очень точно по этому поводу высказался председатель Государственной Думы Вячеслав Володин. Цитата: «Вашингтон и Брюссель сами себя выпороли. Санкционная политика привела к росту цен, инфляции и дефициту энергоресурсов». С этим, конечно, не поспоришь, однако объективности ради серьезный урон санкции нанесли и нашей экономике, отечественным предприятиям. И самое обидное, наиболее сильно пострадали те, кто мощно и динамично развивался в последние годы. В Татарстане всем сейчас непросто, но именно в нефтехимии и нефтепереработке были реализованы или начаты грандиозные инвестиционные проекты. Цель номер один – не допустить того, чтобы планы эти были свернуты. Как бы трудно не было. Такую задачу поставил Рустам Минниханов на совещании с руководством компании «Таиф». Оно прошло в Казани в формате видеоконференц-связи. В прошлом году «Таиф» добился максимального результата за всю историю, констатировали участники совещания. В сентябре прошлого года окончательно была оформлена сделка по объединению нефтехимических и энергетических активов Сибура и «Таифа», созданию объединенной компании. Сейчас задача сохранить тренд на устойчивое и поступательное развитие. О стратегии и тактике в ключевых для республики направлениях в нашем репортаже. Три, два, один. Пуск! Поздравляю! Год 2021 для «Таиф» стал годом грандиозных проектов и знаковых открытий. От одного перечисления только самых заметных дух захватывает. ЭП-600. Новый этиленовый комплекс в Нижнекамске, строительство которого продолжается. Новое производство дивинилстирольного синтетического каучука 5-го поколения. С запуском проекта ДССК Нижнекамск прочно закрепил за собой статус единственного в мире производителя всей линейки крупнотоннажных синтетических каучуков. На Казани-Оргсинтезе до 100 тысяч тонн увеличено производство поликарбонатов. Аналогов в России нет. Оно и в мире одно из первых было построено в Казани по чистой безфосгенной технологии. Масштабные проекты по увеличению энергомощности и модернизации энергоснабжения в Нижнекамске и в Казани. Где-то проекты практически завершены, где-то на стадии реализации. В Казани появился опять-таки единственный в своем роде ультрасовременный многофункциональный бизнес-центр группы «Таиф» премиум-класса. Но, пожалуй, центральное событие всей деловой жизни Татарстана в минувшем году – объединение нефтехимических и энергетических активов Сибура и «Таифа». В конце сентября стороны договорились об окончательных условиях создания объединенной компании. Сделка, которая привела не только к появлению крупнейшего игрока на рынке полимеров в России, одного из мировых лидеров, но и зажгла зеленый свет для многих амбициозных проектов нефтехимии в Татарстане. О долгосрочном социально-экономическом эффекте от этого события Рустам Минниханов сказал отдельно, поблагодарив акционеров «Таиф» за принятое мудрое решение. Химия для нас главная точка роста сегодня и в будущем. Мы рассчитываем, что объединение сырьевых возможностей Сибура и развитых производственных мощностей «Таифа» обеспечит прочную базу дальнейшего развития нефтехимии республики. С кратким отчетом о результатах работы группы «Таиф» за всю историю и по итогам первого полугодия этого года выступил генеральный директор компании Альберт Шагабудинов. Все эти годы с момента основания до сегодняшнего дня «Таиф» двигался только вперед. Трудности, неблагоприятная ценовая конъюнктура могли замедлить развитие, но никак не остановить его. Объективные результаты говорят о том же. За период с 1995 по 2021 год группа «Таиф» инвестировала в развитие республики и страны в целом более 32 миллиардов долларов. Из них почти 23 миллиарда в развитие промышленности. По итогам 2021 года сольдированный доход компании впервые превысил 1 триллион рублей. Для понимания, объем промышленного производства Татарстана в 2021 году составил более 4 триллионов рублей. Валовый региональный продукт – 3 триллиона 300 миллиардов рублей. В 2021 «Таиф» вышел на рекордный показатель по инвестициям в основные фонды – почти 82 миллиарда рублей. В сфере нефтепереработки, химии, нефтехимии и энергетики компания заняла ведущие позиции в Татарстане. Ее доля по республике составила 44%. Особую роль «Таиф» для экономики Татарстана отметил и Рустам Минниханов. Хотел бы еще раз отметить вклад предприятия группы «Таиф» в развитие нашей республики, Российской Федерации. Поблагодарить трудовые коллективы предприятий группы, акционеров компании, ну и вот те инвестиционные проекты, которые начаты группой сегодня, объединенная компания ВК как акционер Сибура
знаю, очень внимательно относится к реализации этих проектов. Для нас это очень стратегические проекты, и хотел бы пожелать нам всем дальнейшей плодотворной работы во благо нашей республики. Чтобы сохранять лидирующие позиции в нефтепереработке, Таифу пришлось пойти на определенные риски. Выгодно преобразовать тяжелые остатки перегонки нефти или гудрон в качественные светлые нефтепродукты мало кому удалось в мире. В России точно никому. Таиф сделал почти невозможное. Уникальный комплекс КГПТО, один из самых совершенных в мире, был запущен в опытно-промышленном режиме в 2021 году. Особенно ценен этот успех на фоне проблем с качеством сырья, которые, увы, ухудшается с каждым годом. В этих условиях наиболее объективными критериями эффективности нефтеперерабатывающих заводов считаются показатель выхода светлых нефтепродуктов и индекс Нельсона. В 2021 году Таиф НК вышел в лидеры по этим показателям среди всех российских НПЗ. Стоит отметить большой шаг по запуску в прошлом году комплекса глубокой переработки тяжелых остатков Таиф НК. На самом деле это современнейший комплекс, и, конечно же, наша главная задача – выход на промышленную эксплуатацию. В текущих условиях самыми проблемными вопросами для Таиф НК остаются вопрос качества нефти. Его Альберт Шигабудинов в очередной раз поднял со всей остротой. Пути решения есть, но нужна поддержка республики. И вопрос санкций. До 400 тысяч тонн ежемесячно Таиф НК отправлял на рынки Евросоюза, которые сейчас недоступны. Внутренний рынок, очевидно, станет самым приоритетным направлением сбыта продукции, но также очевидно, что нужно искать и альтернативные рынки за пределами России в дружественных странах. Мы прорабатываем новые логистические маршруты и направления экспортных поставок продукции. Но возрастающая напряженность международной обстановки не позволяет полноценно прогнозировать экономику наших компаний. В текущих условиях особенно важно поддерживать стабильную и ритмичную загрузку производства, одновременно обеспечивая экономичный и бережливый подход ко всем потребляемым ресурсам, в том числе финансовым. Рустам Минниханов еще раз поблагодарил Таиф за проделанную работу и отдельно обратился к Альберту Шигабудинову. Нужно сделать все возможное, чтобы теперь уже силами объединенной компании довести все масштабные инвестиционные проекты до логического результата. Особое внимание президент обратил на проект этиленового комплекса в Нижнекамске. В любом случае, Альберт Кашанович, я обращаюсь к вам, к вашим коллегам. Этот проект, он на самом деле мечта нашей республики, мечта нашего первого президента Микима Шариповича, моя мечта, вот ваша мечта. Он из двух этапов состоял на 1 200 000, вот 600. И, конечно же, уже много что сделано. Вот этот проект нам надо, конечно, вместе довести. Но и в счастье того, что сегодня много других направлений, где вы активно работаете. Хотел бы пожелать вам слаженной, четкой, хорошей совместной нашей работы. По окончании совещания прошло заседание Совета директоров Таиф. По предложению Рустама Минниханова председателем Совета директоров компании был избран Рустем Сультеев. Его заместителем стал Руслан Шигабудинов, а генеральным директором Таиф остался Альберт Шигабудинов. Человек, который очень активен, значит, хотел бы попросить продлить полномочия генерального директора Шигабудинов Альберт Кашапович. Если других мнений нет, аплодисментами тоже подтвердить полномочия. Тимур Бекмурзин, Роман Безменов и Андрей Мохов. 7 дней.